матюкаетесь? Ай, больно. Мы на гараже, ты чё? Ну не матюкайтесь, вот так, вот так нам. Пацаны залезают. Если что, буду долго залезать, наверное. Вот это я. А там мои друзья. Я не снимал никогда, но... Я никогда не снимал. Ну, снимал. Во, ё! Хорошие мои друзья. Ну. Они попытаются сжечь траву. Хотя, наверное, костер не так делается. Мы дети, нам так делают. Серьезно? Да, нам так делается. Валь, ты что, тоже сильно? Да. Короче, давай поджигаем. На гаражах. Ну, давайте проведем. Хотя вы уже все видели эти гаражи. Может, на заброшку пойдем, а? Может, на заброшку пойдем? Давай. Что, спичка прогорела? Не горит. Не матюкайтесь. Да нормально, для моего канала. Блин, видео отменилось. О, боже, простите, ребят. Вчера? Горит, нет. Не Нет. Короче, у меня Ну не появилась другая. матюкайтесь, Маша. Пацаны, у меня появилась другая. Ну вот это вот идея. личико, вот это вот. Матукается. Что ты делаешь, короче, перед лицами канала? Пацаны, давайте. Я сейчас Они же нормальные, просто смотрят, всех смотрят нормально. Раз, два, три. Всем привет, друзья, мы на канале Танос Нападанос. Не слушайте его, такого канала нет. Есть. Нет. Это мой дебил был. Вот это. Пацаны, давайте я сейчас зажгу. Ты что сделал? Пацаны, давай. Давайте я зажгу, короче, а вы закинете траву сверху. Нет. Я поджу. Пальцем ударил. Горит? Не горит. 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 Вот это вот посыпать. А, горит. Горит. Нормально. Сейчас будет хасторчик. Наверное, вам не видно. Не, сейчас дует, пацаны. Давай, подкидываем. Исчезла спичка. Не, нет. Блин, прогорело. Да. Мои Давайте друзья просто Таве. всю пачку закинем сразу. Давай. Мои друзья Таве. Ай, Потухли. блин. Короче, смотрите, у меня получается появилась этот идея. костер. Короче, берем две этих хуйни. Ты че, дура? Две Ты пипетки. Точнее, спичку. Да, Дай зинк. Она горит. Вот. Еще чуть-чуть. Она горит, вот горит. Дай резинки. Поджечь. Нет, вот это вот. Пожалуйста, дай. Нужно вот так вот сделать, чтобы... Дай, пожалуйста, резинки. Одну ту. Или две, все. Чуть-чуть. Две и все не надо. Пошло чуть-чуть. А нафиг они тебе нужны? Нужны. Обжегся нахуй. А что, горело? Нет. Мне нужны. Мне просто нужны две резинки, спасибо. А нафиг тебе? Ребят, я придумал лайфхак. О! Я сделаю типа мини-штатив. Но вот так получилось. Это будет мини-штатив мой. Мини-штатив. Что, горит, не горит? Я хочу тоже Горит. себе. Нету горит. Это там две не загорит. Тут... Это что такое? Я не знаю. Блин, вообще не загорел. На, давай ты. Чтобы я близко не сидел к огню, я ушла так. И не повторяйте этого, пожалуйста. Да. Давай ты один. А то можно хату сжечь, либо на гаражах. Вот на гаражах не знаю. А здесь прикольно загорать. Серьезно? Да, серьезно. Тихо, уйдите.
телефон держит, если что. Телефон держит. Да, походу, мы много травы положили. Вот, слишком много. Девушка, даже. Подожди, короче. Сейчас одну спичку. И вот гори нахуй. Погоди. Короче, уберите не это матом, пока не, что. Не надо мат. Уберите вот это. Ну-ка, давайте лучше из вот этого вот костера. Вот сюда вот это вот этой херни накрывай. Вот так я сделаю, вот так вот. Пацаны, когда, Ну, конечно, мы намусорим. пацаны, когда будет костер готов, говорите, я буду снимать. Пап, мне под жопой этой херни так много. Ну-ка, где эти спички? Вот. Уже 5 минут снимаем. Мне под жопой. 5 минут пытаемся. А, я понял. Да. Выль, дай мне, мне нужен штатив. Все, можешь. А ты знаешь что? А ты сделай резинки их. Все, отдай мои резинки, Выль. Вот у тебя есть резинки. Так, давай, Да. погоди, стой. Мои, стой. Это мои же резинки. А давайте одну резинку на голову подожгу. Попробуй. Она сейчас будет вонять. Что? Она будет вонять. Она горит. Так, давай вот несколько вот этих. Вот это подожгу. Вот туда внутрь. Вот туда внутрь в пещерку такую маленькую. Ага. И где еще одну? Дай им разжечься. Хорошо. Короче, все, не Где еще получается. одну резинку? Давайте, короче, все последние остались. Все последние нужно закинуть туда. В костер. Прям моментально всех. Так, одна. Горит, Две. горит. 3. Блять. Сука. Ну, окей. Это можно еще раз вот так зажечь. Надо. О, вот чуть-чуть. Короче, наверх надо кидать. Лучше. Давайте. Одна горит. Подожди. Все горят. Не надо, ты что делаешь вообще? Зачем вы это делаете? Все, короче, все. О, нормально. Не все. О. Вот все, надежда на одну эту. Блять. Короче, вот так будем, нормально. Так. Аккуратно. Давай. Еще буду снимать, как он фейлнет. Сука. Фейл. Нет, это не фейл. Просрали просто. Давайте все лучше спички. вот так вот. Вот так вот. Давай, загорайся. Просто просрали все. Загорайся. Вы что, блядь. издеваетесь? Да. Вы идиоты, ребят. О, Пацаны, вы идиоты. оно горит пока что. Ну горит, ну все. Не надо сегодня, не горит. Все. Горит. Нормально. Горело. Горит. Оно горит. Ну что, реально горит? Горит. А, Подбавь плюс. Нужна желтая трава. желтый. О, вот это нормально. Посыпь на нее и будешь желтый. Ты дебил. Нормально, пока горит. Горит. Ура! О, у нас еще есть одна спичечка. И это хорошо. Мы сделали костер. Ну, а что у тебя штатив этот гребаный держится, а у меня ни хера. Охереть горит. Так, давай я еще вот эту поджарю. Бля. Вот оно. Да, еще и вот это вот. Все, пока горит. Всем привет, друзья, вы на канале Таня Солнцедана. Сейчас мы разжигаем костер. Погоди. Да, короче, мы Стараемся разжечь костер. Так, оно горит пока. Старались. горит, не горит. Вот это. Потухла Вася. Нет, она горит еще. Только кто его возьмет? Не я. Нет, короче, я тоже не могу. Ну так быстро разыграется. Давай попробуем его. Ну, это самый кайф, вот так Давай приблизить. его спичкой. Сука, надо... Погоди, дай мне убить мою. Подожди. Нет, вот тут 2 спички еще живут. Давай. Такой фейл нельзя пропустить. Так. Это такие фейл. Нормально. Нет. Потухла фейл.
Наконец-то. Наконец-то эти два Не, ну урода. я могу еще одни найти. Я реально говорю, где они. Я знаю. Я разжег. Не разжигается. Ну как первого будет не. Ой, блин, я камеру открою. Давай. Блин, простите. Самый кайф вон там. Да, бля. Сука. Ну, пойдемте еще. Я знаю, где еще спички там. Ну, да. Давайте на заброшку. Я сейчас отключусь, потом к заброшке придем. Да. Возможно.